Ми зілили комісію по надзвичайним ситуаціям, тому що є два питання доноситься сьогодні на розгляд комісії. Одне питання це затвердження теплових графіків, і друге питання стан енергопостачання в місті суми. Я думаю, ми почнемо з останнього електроенергії в місті Суми, тому що сьогодні, ви знаєте, вже другий день поспіль в місті Суми деякі квартали і райони міста відключені були в енергопостачання. Є питання багато у людей, і сьогодні ми запросили на... На нашу на роботу нашої комісії представника обленерго, який внесе свої коментарі, чому це відбувається, як і що нас чекає в майбутньому ділиться по кожному енергію графіки, які утверджуються в госенергонадзорі. нашем представительстве и в областной администрации. Такие графики сделаны по сумме в ЛНР. Это график ГУП называется график ограничения потужности. График ГОЯ, график ограничения электроэнергии. Эти графики э, выполняют потребители промышленные, в которых доведены определенные мощности, на какие они, при какой очереди графика это вводится, на сколько они должны снизить. Вот сейчас введено у нас график ограничения потужности, был до того введен, э, но он положительный эффекта не дает. Посему 22 -го 9 Обленерго получила команду подготовить графики спецгала, так называемый, и с 23.11.28 получила команду диспетчера Северной энергосистемы вести график аварийных отключений. Это еще два следующие графики. Если вот там по тем графикам э не получается достичь нужного результата. А результат какой нужен? Стала работа, устойчивая работа и Украины. <звы> так вот, с 23 с 11.28 28 возникла в нейросистеме такая ситуация, которая потребовала ввода графиков, график аварийных отключений, в доведена была сумма 26 мегаватт, снизить нагрузку суммы в ЛНР. естественно, ком, диспетчер Предприятие областного нашего дает команду по всем районным диспетчерам и по станциям телеграфик. телеграфику Был в 11.34 введен график аварийных отключений по городу Сумы э, с первой по шестой очереди. Наши потребители заведены в шестую, начиная очередь. Вот те попали, которые были в этом графике заведены по шестой очереди, потребители были отключены. На 1.76 мегаватта снижена была нагрузка. С 13 в 13.47 включили тех потребителей, с 13.47 до 15.51 была введена 7 и 8 очередь на 2,55 МВт снижена нагрузка. И с 15.51 включены 7 и 8 очереди, до 17.34 включена на 9 очередь, 0,6 МВт была отключена. И с 17.34 до 18.17 10 очередь была введена, была отключена до 3 МВт нагрузки. Хочу сказать, что по городу Сумы доведенный лимит на сейчас, на сентябрь месяц, это 38,7 МВт. Мы берем максимальное у нас на 20.00, это 65,8 МВт. Мы превышаем лимит, который мы доведем на 26,38 МВт. Так что это почти половина нашего потребления по городу. Так что что дальше будет, я не могу сказать. Пока график спецгау не вводился, вводится только гау график, вводится он по команде диспетчера у нас непосредственно на сумму обленерго по команде диспетчера Северной системы. На воде выдается 10-15 минут. Естественно, и по нормам, по составлению этих графиков и введению есть такие документы министерский, Предупреждать потребителя это просто невозможно и нельзя их сделать предупредить. Мы стараемся что-то, если получаем команду за эти минуты, скорее позвонить, постараться в лифты, чтобы они что-то отключили. Ну, кто что-то успевает, что-то не успевает, но ну, планово это сделать нельзя. И на какое время ведут? Это все зависит от обстановки в энергосистеме, которую знает диспетчера которые высших порядков, в северной энергосистеме, национальной, наш, украинский. И когда они ведут, у нас такой информации нет. И почему сообщить жителям, что вот сегодня там со столька до столька будет начинаться это дело, невозможно. Графики эти вводятся на, включаются одних и те же потребители, рекомендуют и все нормы до двух часов. А через два часа можно до других брать отключать, так и делается. Но если обстановка будет тяжелая, что пройдут все очереди, не хватает всех потребителей, уже отключили и еще надо отключать, то повторно отключается. Это, все нормы позволяют это делать. Пока вчера уже было так, да. Первые отключили мы вчера графика по с 12.03 до 14.02 была с первой по седьмую очередь введена. А потом все же прошли очереди и с 16.10 была уже опять введена с первой по шестой очередь, десятая очередь. Уже два раза отключились. Ну, было с 16.10 до 17.30. полные эти два часа, потом отменили в 17.30. Так, и, ну еще же получена команда, если это график аварийных отключений, тут 10-15 минут на воду, и обычно они составляются на до 25% нагрузки э -э, в режимный день, которая была по мере то спецвала график, э -э, там уже нагрузка набирается в него до 40% нагрузки, и вводится он за 1-2 минуты, и там уже отключается с питающих центров, там целый район, если в мы старались не заводить туда, Федеров, там, где есть КНС, там, где есть водозаборы, там, где есть котельные, там, где есть больницы, не знаю, то спецгалографик, у нас будет больший объем, там, и туда уже потребители, не говоря, котельные попадут, мелкие КНС попадают у него уже. Ну, пока не вводили, будут или нет, не знаю, я эту информацию не имею, не могу вам сказать. И потом еще что есть у нас график АЧР, и спец АЧР. АЧР. вы помните, если кто помнит, это 99-й, 2000 год, тогда доходило, что вводился график АЧР. Это когда до определенной частоты падает, величины падает частота нейросистемы, на подстанциях уже там заведена автоматика, она сама срабатывает, никого не спрашивает, отключать или не отключать. Мы тогда, у нас даже ЦГБ отключалась в 99 году, станция переливания крови отключалась по графику АЧР. Вот такая ситуация. Но, скорее всего, это время, которое с 7 утра и до 20 вечера. Это то время, которое максимальная нагрузка в системе. Вот, точнее нельзя сказать. И что на это будет на 2 часа? Одни те два часа, потом через два часа или через четыре, как будет получаться, возможно, повторно будет отключаться, это допускает. Но одноразово на два часа. і про черги відключення, ну, принаймні, ну, які існують, там, 6, 7, 8, 9 черга. Ну, Чи доведені вони до споживачів? Вони доведені споживачам, тільки юридичним лісом. А споживачі, які битові, ось такий графік, він інсту... він, він, він графік, виписка з цього графіка, тут всі дома, всі потребителі, він в електронному вигляді направлені на 0,80 для інформації. Більше... Нету смисла им кому ще еще раздавать. Лифты мы стараемся предупреждать. На лифты Я, в принципе, прошу организации, которые обслуживают лифты, дать свои адреса. Я вам конкретно дам дома, какие отключаются с лифтами с вашими. Укажите свои лифты. Или я дам весь вам, а вы выберете свое. И укажу, по какой очереди. Больше я дальше сказать не могу. Времени его все равно не дается и не успеете вы. Ну, вы просто будете знать предварительно о том, если она введется первые какие-то очереди, то они... Віроятні все і далі буде водиться і просто слідуючі відключити. Те, що може відключитися електроенергія в лікарні. Не виключено, так? Сказать, ну, это... Ми повинні, я... я... тому що це надзвичайна ситуація. Ви розумієте, йде оперативне втручання, йде людину, перевели на штучну почку, людину підключили до апарата штучного дихання. Тобто це невідкладні стани, які... І виключиться в цей момент. Виключиться електроенергія. Ми повинні до цього бути готові, або не оперувати, переносить оперативне втручання. Якщо ви говорите, що з 20 до 7 електроенергія буде. Тоді давайте переносити оперування на нічний час. лікарні це операційна реанімація відноситься потребітем особої групи. Це там має бути категорії, АВР стоять між двома водами з різних істочників, плюс ДЕС. Іли Бес там бензинової, которое автоматика переключати. Ну у нас этого АВР, там некоторіх на всі об'єкти сделали. Я знаю, що обласна детська больниця, ЦГБ, обласна наша, городська. Она... Побутова техніка, ті ж комп'ютері, е, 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 як відреагує на те, що людей немає вдома, ти вже як Відключення буде, потім включення. Не погорить. Обладание. У нас где такие прецеденты? Сейчас вся техника у нас в дежурном режиме старается оставлять. Хотя в инструкциях там и пишется, если надолго уходит, с розетки вытягивать нужно. Я считаю, что это должно быть один аппарат, который должен работать постоянно, это холодильник. Его не отключишь, уходя, он работать не будет. Остальные нужно вытягивать с розетки, не оставлять в дежурном режиме. Хотя отключение включение не... При отключении, оно то же самое, что вы пришли выключатель отключили, точно так же при включении. Кстати, лампочки все горят обычно при включении и отключении. Так что это тоже режим, что вы выключателем отключили и Ну, э, как работает автоматика в дежурном режиме, и не окажется, что там включат и она включится у вас телевизор или другая техника в дежурном режиме, я не знаю. Ее лучше выключать в режиме. Ну, а плавание? Обутав... Так, так, конечно, котел уже не отключит, если будет работать. Значит, будет подаваться, через два часа включится, появится электронерия. Какое, ни одного стационара сейчас больниц, ни бутынок детины, кроме тот, который находится, я не знаю, как он называется, бутынок детины или на Колпака. Mm. в садочки боยшемося. От там відключається, тому що оно так об'єкти життєзабезпечення міста, тому і відключаються спальні райони. Я так. Звісно, і лікарні, КНС, котельня районна, крупна. Ніде, ні в яких графіках ми його ніколи не заводили. Сама проблема в тому, що ми не можемо прогнозувати, коли воно буде відключено. Тобто, дається з диспетчерської північна енергосистема, дається команда, вони виїжджають. І на сьогоднішній день ми зараз э, хочемо звернутися до того, щоб чи це буде графік, як якийсь там э, ну, графік відключення, який був прогнозований. Але на сьогоднішній день э, поки нам цей графік ніхто не може довести. Э, для того, щоб, ну, розумієте, є е, е проблема, але вона становиться меншою, коли є прогнози якісь, що, наприклад, там сьомої дев'яті відключили потом, щоб ну, якраз. на сегодняшний день прогнозы никто не может дать, когда э, будет отключено. Поэтому есть период с 7 до, э, 20 до 22, самый вероятный. любой да? момент может быть отключено. Поэтому ну, пока против таких умов. Да. Мы говорим об отключении, да зависит нет облэнерго, не зависит от Степченко Виктора Ивановича. Это идет команда с Киева, с Харькова. Поэтому у нас отработан в медицине, Медицинская служба, все службы будут планы действий при отключении электроэнергии. Поэтому, поэтому, будьте добры. Уходя с рабочего места, неизвестно куда, на 5-10 подключайте компьютер. Уходя, значит, приходя на работу, подумайте, где у вас фонарик. Я просто рекомендую, у каждого ребенка в лихолете такая штука должна быть, зажигалка без газа, но с фонариком. Мобильный всегда должен быть заряжен. Повторяю, отключение не от хорошей жизни. Лихолетье. Лихолетье. Поэтому запасы по больнице, по воде. Лампы, светильники, школы, ваши спонсорские деньги, там какие родительские, собирайте на фонари, светильники. Повторяю, до самого, короткого дня еще два с половиной месяца. Если не ошибаюсь, 22 декабря, 23, самый короткий световой день. Два с половиной месяца. Поэтому будьте добры, светильники электрические. Я не, я, мне как-то неловко говорить в наше красивое время. Почему свечей нема в каждой квартире? Простая обычная стерильного свечка. Даже и тут, ну, лихолетие, я повторяю. Почему у нас, например, не положить коробку сухого спирта на, этой, на этом спирту, поставить на кофорку? Элементарно можно скипятить, разогреть питание ребенку. Никто никого предупреждать не будет. Ограничение электроэнергии. Да, мы сейчас принимаем все меры по подготовке котельных работе, там по резервному топливу, по всем вещам. Лихо леть